Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Назар, канал Добрый Таджик. Вчера буквально я посмотрел, и мне в комментарии писали «бросаем тебе вызов», но в итоге мне кинули вызов эстафету «Добрые дела». Канал Moneymaker, то что «Бро, я принимаю твой вызов, и сегодня я сделаю добрые дела», так как у нас нету курьеров в городе, ну есть их очень мало, поэтому я считаю, любое добрые дела считается добрые дела. Сегодня мы едем покупать еду, раздаем бездомным, постараемся много добрых дела сделать. Так что посмотрите, думаю, будет классно. Подарить кому-то счастье, улыбку, добра, это тоже хорошо. Так что смотрите ролик, думаю, вам понравится. Так что следите. Хорошего просмотра. А вы знаете, что самая лучшая букмекерская компания — это 1xBet? Я вам скажу, ссылочка в описании. Переходите. Самая лучшая букмекерская компания. По промокоду Таджик получите на место 5-6,5 тысяч рублей. Вот, дорогие друзья, мы купили много полезной еду, ну, только с Бургер Кинга. Так что мы взяли целых 15 пакетов, чтобы раздать бездомным и покушать кому-то давать, те, кто нуждается. Так что, думаю, более полезный и хороший будет. К сожалению, очень жарко. В нашем городе их очень редко можно найти. Так что мы ищем пока что бездомных и подарим еду. По дворам лазим, то что найти бездомных и подарить еду. Так что Расскажи, как тебя зовут? Зовут меня Ванька. Мать мне бросила, ну как она бросила, 3 года. Ну, она приезжала, уезжала, сейчас она покойница. Я воспитывался сам по себе. Как хотел, так и воспитался. Потом попробовал раз обичевать. Я сперва стеснялся, сперва по лавочкам сидел, а потом раз-два попробовал, привык, мне понравилось. Ну и вот с тех пор я бичую. Пальцев нет. И у ноги вот тоже нет. Вот видишь. Нереально вообще работу найти. А где? Кто мне возьмет такого? Ну кто мне такого? Тут пальцев нет. Тут нет в руках пальцев. Ну кто мне такого возьмет? Пьешь? Конечно. А как мне по этой жизни не пить, если я живу под кустами? Как я приду трезвый? Я приходилось мне несколько раз лежать трезвым. Всю ночь глядишь на звезды. Всю ночь. Кто я пришел пьяный, все, свалился, проснулся утро. Надо идти на церковь. Все. Вся моя жизнь. Че, дай еды ему надо. А? Дай еды ему. И Да. тоже Олегу, да. Еще, ну. Это тебе. Спасибо. Ну, Олегу дай ты. Может на это сразу, чтобы им было и как раз в пакете? Да. Давайте сюда положим. Ну да. Тут как раз пакет большой, 2 тебе, 2. Ну, где сюда поставить? Ну да. Туда. Слушай, мужики. Дали сигарет на день. Две пачки. Это бомба. Ну, Как тебя зовут? Олег. Работал на Лебединском ГОКе, совершил прогул, выгнали с работы. Начинал машинист креперной лебедки, потом машинист мельниц, потом технологом, потом ведущим технологом. Вот здесь начал шабашить, то в Прохоровку попали. За 2 недели заплатили 200 рублей, хотя обещали намного больше. Я здесь, у меня здесь родители. Сюда приехал. А сколько тебе лет? 43. Ну, а живешь ты где? Да где ночь застанет? Не, сначала на Степном жил, потом брательник купил, в ипотеку взял в Питере квартиру, решили эту продать, 15 миллионов ипотека. Эту решили продать, хоть чтобы чуть-чуть меньше заплатить. А у меня же 2 детей еще. А я по сменам работал, машинистом мельниц. А жена где? Да, она там
снаркоманилась, короче, 6 судимостей. Ее лишили материнства. А дети с моими родителями. Ну, слушай, у тебя же есть вообще возможность работать, да? Ну, у меня-то, в принципе, есть, но пока сейчас нету, я не могу найти, серьезно. Хотел на Славянку устроиться, не требуется, пока не требуется. На Столинский ГОК пришел, тоже пока, и они набрали уже, и на ФОК набрали, они же ФОК открыли. Тоже не требуется. 5 лет на... Блин, сейчас подъехал. Не знаю, это он к нему приехал, он его ищет, а я не знаю, я тут вообще не при делах. Как мне сейчас вот так. На, куриные хорошие косточки. Ну что, кабель, что ли, косточки эти есть? Олег, открывайте. Я не знаю, у него нет ножа. Ну, а не хочешь поменяться как-то вообще, нет? Тебе так нормально? Не, вообще-то поменяться хочешь, ну это лето, вот сейчас лето нормально, а зима придет. Ну, это ты уже не будет хочешь тебе как нормально. вот люди жить? Ты вот на людей смотришь, тебе таким не хочется быть, как все? Почему хочется? Ну почему не хочется? Хочется, конечно. Ну, я говорю, мне надо работу найти. А пока только шабашки подворачиваются, причем такие шабашки. Слушай, ну если кто-то посмотрит это видео, да, и кому-то нужны руки рабочие, ты за, если тебе Конечно. обратятся? Конечно. Прощайся-то, Назар, да, и пойдем. Чё? 15 лет отработал. Ой, трудовую пенсию я выработал. Ой-ой-ой. Да двигайся. Прощайся, да, пойдем. Кто тут? Счастливо. Счастливо. Спасибо, что Счастливо. дали. До свидания. Стой, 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 стой. Ну, сегодня мы все то, что видели, мы сходили, искали бездомных бомжей. В итоге мы еле-еле нашли, около одного церкви нашли. В итоге им поговорили с ними, подарили, ну, дали им еду. В итоге вот приехали, еще по весь город катались, сейчас мы находимся в вокзале, думали, тут найдем кого-нибудь. В итоге, к сожалению, никого не нашли, но осталось у меня очень много еды, так как не знаю с ними что делать, я думаю, самое лучшее, полезно будет отвезти их в общагу, где я сам живу, и раздать всем студентам, которые, ну, иностранцы, которые живут, и раздам их. Так что еще хочу отметить еще одно добрые дела. Сейчас вставим тут фотку одного студента, который учится с нами, ну, с нашего вуза. Думаю, ребят, если кому-то не жалко, помогайте, пожалуйста. У Сереги получилась беда, то, что ему нужно собрать деньги на операцию. Сумма сбор 45 тысяч рублей. Поэтому, если кому-то не жалко, будьте равнодушным, помогайте, пожалуйста. И вот тут выходят реквизиты. Так что, ну, на этом, думаю, все. Подписывайтесь на канале, ставьте лайк, пишите свое мнение в комментарии. А так, всем пока. Миром добра.